Привет, друзья! До Нового года всего ничего, всего пару дней осталось. И мы сегодня будем украшать елку. А посмотрите, что делается за окном. Это розы цветут. Да-да-да, это цветут розы. Сегодня и 28 декабря. Наступающий! Я поработаю сегодня Дедом Морозом. В этом году я решила не перегружать дом всякими украшениями. Не буду ничего вешать ни на люстру, ни на лестницу. Вот такие сдержанные минималистические веточки у меня появились в этой вазе. А главный акцент сделаю в камине и на елке. Еще собрала корзинку. Здесь соцветия очитка, сухоцветы и искусственные заснеженные веточки. Тоже в минималистичном стиле, ничего лишнего. Вот как-то мне захотелось в этом году так. Но зато я развернулась на камине и на елке. Итак, пошли украшать и смотреть, что получилось. И вот она, нарядная. В этом году у нас елка в непривычном месте. Мы никогда сюда не ставили раньше елку. И поэтому ощущение от такой новизны сразу создается. Мне очень понравилось вот с этими снежинками. Очень украшают они. На елке очень много игрушек, которые я сделала сама своими руками в течение нескольких лет. Когда наступало предновогоднее настроение, садилась и декорировала игрушки. Вот, например, вот эти. И, конечно же, вот это тоже сделано своими руками. Игрушечка, шарик такой с новогодними
ангелами. И вот это. И вот эти в красивых юбочках, нарядные шарики. Ой, надо поправить дождик. Вот этот шарик тоже мое творчество. Когда-то на мысль вот так вот украсить шары меня натолкнул мастер-класс дизайнера Марат К. Еще один шар, который я делала своими руками. Вот такой, немножечко винтажный. И этот, конечно. А вот здесь сразу несколько висят шаров моей работы, авторской работы. Прямо так приятно говорить, авторская работа. Вот этот шарик совсем в другой технике сделан, в японской технике. А это в технике Вика Виктория. Этот такой прямо милашка-милашка. Мне он почему-то напоминает принцессу в короне. И вот еще такой. Он висит, правда, не на елке, а у мужа в кабинете под цвет интерьера. Правда, классный. Вот мне он самой очень-очень сильно нравится. Ну все, поехали дальше. Keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
И, конечно же, дорогие мои подписчики, примите от меня самое-самое теплое пожелание в новом году, чтобы у вас всегда было здоровье, радость и удовольствие, вдохновение по уходу за своими садами, чтобы сады вас радовали, приносили вам удовлетворение своим прекрасным цветением. А кто еще не подписался, подписывайтесь. И не забывайте жать на колокольчик, чтобы вам приходили сообщения, чтобы мы не потерялись, потому что грядет новый садовый сезон, и нам будет чем поделиться. А пока всем пока-пока. С наступающим, друзья! Называется «Купили внучке подарочек под елочку». Аделя! Все. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a